Доброе утро всем, кто встречает это пятничное утро вместе с нами. Это утро Якутии на календаре, на дворе. На дворе, в телефоне, на часах. Да, везде. Везде. 6 мая, по крайней мере, в Якутии. Да, ну, кроме сегодня не 6 мая, в тех местах, где часовой пояс от нашего там на минус 17 часов назад и так далее, такие места в этом мире есть. Но у них 6 мая тоже наступит. Мы оказались раньше. Катерина Винокурова, Павел Танин, Утро Якутии. Вместе с вами просыпаемся, встречаем день, пока вы кофе там, может быть, себе завариваете, яишенку готовите, как-то начинаете этот день сегодняшний, пятничный, от чего как бы еще хочется больше улыбнуться, конечно же. Мы будем вам помогать утро встречать с позитивом и хорошим настроением. Да, провожайте вместе с нами короткую майскую неделю. А сегодня в нашей программе мы поговорим о значимости употребления лука. Узнаем, какой из напитков самый полезный. А в рубрике «Полезный завтрак» приготовим по традиции кое-что интересное для утренней трапезы. Также сегодня у нас в гостях будет водолаз. Собственно, вчера накануне отмечался профессиональный праздник представителей этой профессии. И вот поговорим о значимости водолазов, вообще, где они сегодня используются, ну, по большей части. Да, в чем специфика их работы, да, и в чем прелести ее. Традиционно вас ждут наши рубрики «Мой питомец» и «Музейный гид». Также в преддверии Великого Дня Победы, 77-й годовщины, часть материалов будет посвящена сегодня этой знаменательной дате для каждого из нас, россиянина. Ну и по традиции завершим наш сегодняшний эфир пятничной музыкой. Она будет в конце, так что оставайтесь с нами. Не забывайте также писать нам в наш телеграм-канал. Найти его очень легко и просто. Нужно зайти в сам телеграм, в строке поиска написать «Слитно утро Якутии». И вот он наш канал. Можно подписаться, там сообщения всякие отправлять. Помимо этого есть телефонный номер у нас 8 914 273 4488. Туда можете смс-ками, мессенджерами различными отправлять сообщения, ну, мессенджер вообще-то один, можете отправлять сообщения, мы будем читать их, конечно же, прислушиваться. Если это какие-то поздравления, пожелания доброго утра, мы обязательно их прочтем в эфире и поздравим именинника, юбиляра или просто человека с профессиональным праздником, возможно. Ну а далее нас ждет прогноз погоды. Сегодня в центральных районах на 6 часов утра температура воздуха составила -2 плюс 2 градуса. В Заречной группе -3 плюс 2, в южных -2 минус 3 градуса. В Вилюйской группе -2 плюс 2, в Нижнеленских до -4, в западных -1 плюс 4. В Колыме-Дигирской группе от -9 до +3, в Янских -2 -8. На северо-западе от -4 до -10 градусов. В 6 часов утра температура воздуха в городе Якутске составила +1. Атмосферное давление 748 миллиметров ртутного столба, ветер западный 2 метра в секунду. Сегодня преимущественно без осадков. Днем ветер северо-западный до 5-10 метров в секунду. Температура воздуха днем составит +7-9 градусов. На сегодняшнее утро будем начинать с такого достаточного количества полезных фактов. Ну так, например, биологи, диетологи сообщили, что употребление лука в сыром и приготовленном виде приносит немало пользы организму. Однако, если разрезать лук на 4 части и положить рядом с кроватью, это может привести к невероятному эффекту для здоровья. Лук помогает укрепить иммунитет, поддерживает сердечно-сосудистую систему, помогает бороться с инфекциями, обладает антиоксидантами. Если овощ положить около кровати, то он уничтожит микробы и придаст заряд бодрости. Также поможет дыханию при инфекционном заболевании и даже в лечении кашля. Также лук содержит витамины групп А, В и С, является богатым источником серы, кальция, йода, железа и другими минералами. Витамин А, помимо укрепления иммунитета, отвечает за здоровье наших глаз. Сера же способствует смягчению проявления гипертонии. Между тем, врачи назвали самый полезный, вероятно, напиток, и по их версии, особенно он полезен при болях в суставах, проблемах с суставами. Это зеленый чай, но об этом сообщает издание «Доктор Питер». Облегчить боли в суставах помогут
продукты вообще содержащие антиоксиданты. Опять же, вот лук, мы только что о нем говорили. Противовоспалительные, обезболивающие вещества также помогают при борьбе с болью в суставах. Такими свойствами обладает и зеленый чай, который также богат полифенолами. Этот напиток позволяет снизить воспалительные процессы и замедлить разрушение хрящей. Более того, чай содержит антиоксидант, который блокирует молекулы, повреждающие суставы у страдающих от ревматоидного артрита. Кроме чая, для профилактики суставов можно употреблять зеленые листовые овощи, такие как брокколи, шпинат, капуста. Они содержат витамины групп С, Е и К, а также кальций, который помогает укрепить кости. Специалисты рекомендуют готовить овощи на пару вместо жарки или варки. Ну, раз мы уже заговорили о напитках, еде, о полезных овощах и так далее, самое время, я думаю, заняться главной трапезой дня – это завтрак. Многие из вас только-только собираются его готовить. И прямо сейчас наша рубрика «Полезный завтрак» представит новый рецепт, который можно будет, если уж не сегодня, то запомните, завтра, допустим, опробовать. Доброе утро, друзья! Меня зовут Исмаил, я являюсь шеф-поваром ресторана Kitchen. И сегодня мы будем готовить с вами полезный вкусный завтрак шакшука. И для этого нам потребуется обычная сковородка, примерно 50 грамм растительного масла. Для того, чтобы приготовить нам шакшуку, нам немножко надо разогреть растительное масло. Затем мелким кубиком порезать лук. Шакшука – это некоторые страны говорят, что это наше блюдо. Но на самом деле эта шакшука произошла в арабских странах. Он сытный, полезный завтрак. Шакшука – это обжаренные яйца в собственных томатах, болгарском перце. Перец вы можете также порезать либо соломкой, либо средним кубиком. Но больше всего это такой мужской завтрак. У меня, например, когда выходной, я для себя готовлю этот завтрак, свой выходной, потому что он очень такой рациональный, полезный. А самое главное, он вкусный, когда приготовишь его с любовью. Томаты вы можете взять любые, лук обжариваем до золотистой корочки. Затем мы добавляем мелко рубленый перец. Все обжариваем это на среднем огне. Затем мы приготовили томатный соус. Вы можете использовать это как томатную пасту, также томаты в собственном соку. Пока у нас овощи начинают тушиться, мы приготовим заранее зелень. Зелень вы можете взять укроп, петрушку, кинзу. Но лучше всего кинзу, потому что кинза, она дает свой аромат. И вообще кинза больше из всех зелени, она полезнее. Затем немножко мы посолим, поперчим. Затем в последнюю очередь мы добавим наши томаты. Все вот так тщательно перемешаем. Когда наши овощи уже подходят к своему концу, мы добавляем в этот момент наши яйца. Наш завтрак шакшука, он готовится буквально 5-10 минут. Но главное, если его готовить с любовью, он можно приготовить быстро. Главное, утром у нас хорошее настроение, питательный завтрак. И утро будет у нас самое лучшее. Пожалуйста. Еще мы заранее пожарили чиабатту. Итак, наш завтрак готов. Мы подаем к этому блюду чиабатту. Приятного аппетита! Мы
наверное, все, пойдем поедим. Все, пойдем. Давай, 50 минут там самого простые. Вот. Ну, конечно же, нет, очень вкусно это выглядит. Ну, вот, в принципе, рецепт достаточно незамысловатый. Я думаю, многие из вас могут его дома повторить. Да, я И- думаю, что и что подобное мы все готовим, в принципе. Да. Да, ну, а, как мы уже говорили, минувшим днем профессиональный праздник свой отмечали водолазы. А водолаз – это специалист, умеющий выполнять работы под водой и в водолазном снаряжении и допущенный к производству водолазных спусков в установленном порядке. Да, при этом профессия водолаза относится к числу профессий с особо вредными и особо тяжелыми условиями труда. И сегодня мы расскажем об этой профессии. Для водолазов МЧС и службы спасения у нас в регионе проходят различные учения постоянно. И вот об одном из этих учений расскажем сейчас. Господа водолазы, проходим тренировочные спуски. Сейчас в РБК 1600. У нас сегодня спуски на двух, на воздухе и на кислороде. Практическая часть тренировок, пожалуй, самая серьезная и ответственная. На эти тренировки приходят только здоровые и крепкие ребята. Ведь все погружения проходят в специальной барокамере, то есть в искусственных условиях. Спускаемся до глубины 20 метров. Значит, будет погруппно, по 2 человека. Вот. На воздухе по 3, на кислороде по 2 человека. Такая барокамера необходима для тренировки водолазов. Как вы прекрасно понимаете, работа водолазов связана с водой. Чем глубже они опускаются, тем больше давление. Человеческий организм просто-напросто при таком большом давлении, в несколько атмосфер, в несколько десятков атмосфер, он просто-напросто перестает нормально функционировать. Поэтому, чтобы водолазы привыкали к таким давлениям, мы постоянно проводим их тренировки именно в этой барокамере. Такая тренировка длится около часа. После того, как ребята попадают внутрь камеры, снаружи оператор начинает регулировать через специальные рычаги давление, чтобы в свою очередь создать искусственные условия погружения под воду. Такие учения водолазы-спасатели проходят ежемесячно по 27 часов. С наступлением теплых дней они переходят уже на водоемы столицы. Обучение у нас проходит ежегодно. То есть оно представляет в себе техминимум, тренировочные спуски, медицинский осмотр, медицинская квалификация. То есть подтверждается у водолаза возможность спусков. Вообще отличается вот обучение, тренировка здесь, в барокамере, и уже настоящее погружение? Да, конечно, отличается по условиям. То есть если здесь у нас мы сами регулируем глубину давления, то есть регулируем глубину погружения, то на практике это факторы такие, как течение, захламленность, видимость реки, то есть прозрачность реки. И вообще, погодные условия очень тоже влияют. На сегодня в целом ежемесячные тренировки проходят в службе спасения Якутии 13 водолазов-спасателей. Ведь в скором времени, с наступлением теплых дней, их служба и помощь будут как никогда необходима. Это не только работа в период весеннего половодья, но и весь летний сезон. Дмитрий Тымыров, Павел Пахомов, Якутск. Коллеги, доброе утро. Доброе утро, Якутия. Сейчас блок новостей. Развитие цифровой республики в Якутии запустили модульный центр обработки данных. Данный центр даст толчок для внедрения в регионе проектов в рамках стратегии цифровой трансформации. На первом этапе работы в центре размещены информационные системы и ресурсы органов госвласти Якутии, а также их подведомственных учреждений. Это информационно-технологическая платформа Е-Якутия и АИС МФЦ, интеллектуальная транспортная система, система оперативного мониторинга лесных пожаров, колл-центр единого номера 122, объединенный платежный документ и цифровой помощник АИТа. Планируют, что в этом году в ЦОД разместят данные бюджетных организаций и бизнеса. Благодаря этому дата-центру мы стали открыты для бизнеса. Раньше мы обслуживали только правительство, а сейчас стойки здесь начал размещать Алмаз-Эргенбанк. Это с правительственными, с нашими проектами «Карта жителей Якутии», объединенный платежный документ, транспортная карта, школьная карта. То есть это все нужно данные хранить. И
это стало еще более актуально на фоне вводимых санкций, потому что теперь все данные мы должны хранить внутри страны, да, и к нам начали обращаться и информационные системы, да, которые вот сайты, около 500 сайтов переезжают к нам вот в эти дни. Вот. Ну и мы обеспечиваем максимальную безопасность, конечно. Дополнительную финансовую поддержку российскому кинематографу окажет правительство России. В бюджете на помощь отрасли в текущем году предусмотрено свыше 9 миллиардов рублей. Правительство приняло решение оказать дополнительную финансовую помощь киноиндустрии на 5,5 миллиардов. Средства пойдут на производство полнометражных картин, неигрового кино и короткометражек, а также дебютные работы начинающих режиссеров. Билеты на отечественные фильмы теперь можно приобретать с помощью пушкинской карты, что станет весомой поддержкой российской киноиндустрии, отметил премьер. Мэрия Якутска назвала места, где можно жарить шашлык на открытом воздухе. В пожароопасный сезон жители столицы могут отдохнуть рядом с рекой Леной за причалом отгрузки угля, где расположена беседка «Мыс Кангаласский». У села Табага на 25-м километре Покровского тракта, на левом берегу Сенегес. Также на 22-м километре Намского тракта, на левой стороне дороги Якутск-Намцы. А мы продолжаем. До паузы мы говорили О том, что накануне отмечался, да, День водолаза. Да, и немножко ознакомились. Ну, а из первых уст мы об этой профессии поговорим с водолазом МЧС России Гаврилом Павловым. Гаврил, доброе утро. Доброе утро. С прошедшим профессиональным праздником вас. Расскажите, как вы вообще решили стать водолазом? Почему пришли в эту связали свою профессию? судьбу с этой профессией? Ну, я никогда не хотел стать водолазом, просто сложились обстоятельства, что меня приняли в водолазы, ну, как на испытательный срок. Потом я прошел этот испытательный срок и, в принципе, получил специальность. Все получилось случайно. Да, я как бы даже не знал, что есть такие профессии, как водолаз. Даже не знал, что есть такая профессия спасатель, по сути. Ну, а сколько лет вы уже, получается, работаете водолазом? 10 лет. 10 лет. Что-то в этой профессии можете назвать, что вот вас прям привлекает и нравится? Ну, это, наверное, творческий подход к каждому ПСРу. То есть это ПСР — это поисково-спасательные работы? Да, да, все верно, да. Ну, каждая поисково-спасательная работа — это творческий подход, то есть это новый вызов как для всего коллектива, так и для себя лично. А о минусах профессии можете сказать? О минусах? Ну, это, наверное, Мокро, то, что... наверное. Да. Ну, минусов их очень, на самом деле, много. Это все, получается, профессиональные заболевания. Также, ну, наверное, психологическое состояние. Все-таки работа заключается именно в МЧС, то, что, ну, подъем тел утонувших. Ну, не пожалели, что пришли в эту Ну, пока профессию? нет. Надеюсь, не пожалею еще. Скажите, а бывают ли среди водолазов женщины и девушки? Ну, по идее, Минтруд, ну, есть федеральный закон, который запрещает заниматься профессией, ну, из-за того, что есть риски репродуктивной способности женщины, поэтому это запрещено. Ну, насколько я знаю, сейчас в Москве женщина, ну, девушка-женщина работает водолазом в Мосспасслужбе. Также, ну, знаменитая женщина-водолаз — это Соколова Нина Васильевна. То есть в 1942 году она занималась укладкой трубопровода до Ленинграда. Получается, это 42 километра трубопровода они уложили за 41 день, и 23 километра кабеля они проложили за, получается, 47 дней. То есть это была колоссальная проделана работа, ну, во время обстрелов, во время авианалетов. Ну, то есть это реально. Ну, в принципе, обстрелы, авианалеты, если мы возьмем рядового невоенного водолаза, это все-таки экстремальная ситуация. Говоря про экстремальные ситуации, как вас учат, может быть, вы учите других водолазов, как из экстремальных ситуаций, вот, находясь там уже на глубине, выходить? Все это, да, все это отрабатывается, получается, на тренировочных сборах. Они у нас проводятся ежеквартально. Все данные ситуации, которые могут случиться во время проведения спусков, они отрабатываются на этих тренировочных сборах. То есть каждый водолаз, идя под воду, он знает определенный алгоритм. Если у него случается экстренная ситуация, он знает, как, ну, работать. То есть, ну, как обычно, это вызов аварийного водолаза. Если, например, ну,
Давайте самые распространенные ситуации. В наших нештатные. условиях это то, что может сигнальный конец, то есть это то, что веревка подвязывается к водолазу, ну или шланг сигнальная связка, она может куда-нибудь забиться. То есть мы работаем на течении, утащила, куда-то закрутила, забила, не может, Вытащить ее не получается. Да, то есть если есть голосовая связь, хорошо, вызывает аварийного, страхующего водолаза, тот спускается и оказывает помощь аварийному водолазу. А какие еще, помимо, допустим, троса, да, и шланга, да? Ага. Какие еще ситуации нестандартные могут быть? Может быть, не только... Их масса, то есть это может быть отказ снаряжения, это может быть получение водолазом, водолазных заболеваний, от баротравмы, пазухов носа до баротравмы легких. То есть их очень много. Те проблемы, с которыми мы можем столкнуться под водой. То есть вода же это не наша как стезя. Получается, человек там реально гость. А как часто приходится оказывать первую помощь под водой? На моем веку, слава богу, ни разу. То есть каждый спуск ведется же подготовка. Все мы профессионалы, и, надеюсь, таких случаев не будет. А какой вот из последних случаев вам запомнился больше всего, может быть? Больше всего. Каждый случай запоминается, то есть это отлаживается все. Наверное, не будем сейчас о плохом. Полочку, это слишком мрачненько будет. Допустим, в условиях нашего региона, или, может быть, все равно как-то обобщенное, усредненное, в какое время года больше всего работают водолазы? Есть как-то идея? Это весна, лето, осень. То есть весна, осень — это охота, рыбалка, а лето, это купальный сезон. У нас же лето коротенькое получается, и люди все пытаются, это успеть. Успеть все. Да, и пренебрегают этими безопасностью. То есть вода, она не прощает же ошибок. В воде-то по большому принципу все равно. А самое опасное время года? Я бы назвал это июль месяц. Июль. Именно купальный сезон. Да, то есть, это когда наши жители республики массово выходят, этот месяц, когда можно искупнуться. Я думаю, что среди наших зрителей есть и молодые парни, которые, возможно, заинтересуются этой профессией, где можно пройти обучение, отучиться, выучиться. Первоначально я знаю, что в службе спасения обучают, служба спасения Республики Саха-Якутия, там обучают на 4-й разряд. Но в дальнейшем это такие места и в Москве есть, учебный центр в Воронеже, в МЧС это получается Вытегра, Байкал, там есть учебный центр. Может, вы что-то хотели бы пожелать своим коллегам? Да, друзья, с прошедшим праздником, со всеми виделись, в принципе, здоровья, финансового благополучия, семейного счастья. Вот так вот. Спасибо вам большое, Гаврил. Да, мы поздравляем вас тоже еще раз с прошедшим праздником и вам. благодарим не только за интересную беседу, и лишний раз мы напомнили самое главное о том, что в предстоящий скоро купальный сезон нужно соблюдать правила безопасности. Да, обязательно. Да. Спасибо большое, и вам тоже здоровья, спасибо за вашу работу. А какими датами отмечен день 6 мая, мы сегодняшний. Да, узнаем прямо сейчас. На календаре 6 мая сегодня отмечают Национальный день напитков. Весь православный мир сегодня чтит память святого Георгия Победоносца. По народному календарю Юрий Вешний и Егорьев день. С этого дня начинаются активные полевые работы. Особой силой обладала так называемая Юрьевская роса. Она появлялась ранним утром. В это время нужно было выйти на луг и покататься по траве, чтобы стать сильным и здоровым. Сегодня 31 год авиационной пилотажной группе «Стрижи». Группа удостоена звания «Лучшая пилотажная группа мира». В 1994 году в этот день состоялось торжественное открытие тоннеля, проложенного под Ла-Маншем и соединившего Францию и Англию. 23 года назад столица Казахстана Акмола была переименована в Астану. В этот день родились Владимир Этуш, советский российский актер театра и кино, народный артист СССР; Джордж Клуни, актер, продюсер, режиссер и сценарист; Александр Шаляпин, российский актер. Именины в этот день отмечают Александра, Анатолий, Афанасий, Валерий, Валерия, Георгий и Иван.
А в Момской общеобразовательной средней школе внедряют новые инновационные проекты. Во многом это стало возможно благодаря тому, что в 2019-м школа присоединилась к марафону открытия центров образования цифрового и гуманитарного профилей «Точка роста». А недавно момские школьники заговорили на китайском. Успехи детей впечатляют педагогов и радуют родителей. Новая современная школа, введенная в 2017 году, отвечает всем современным требованиям и помогает получить качественные знания. Во время командировки в Момский район наша коллега Ирина Григорьева познакомилась с новым подходом в обучении в арктической школе. В общеобразовательной средней школе созданы все условия для учебы и работы. Получив такое современное здание, в 2017 году коллектив школы воодушевился на новые проекты. Глаза боятся, а руки делают. Сегодня на уроках ОБЖ школьники до автоматизма разбирают автомат Калашникова. Для мальчишек такие уроки всегда увлекательны. Школьники знают, как действовать при возникновении пожара, как оказать помощь пострадавшему в лесу и как правильно одеть противогаз. Всему этому учат на уроках ОБЖ, где обучают военно-патриотическому воспитанию. Теория должна идти вместе с практикой, отмечает учитель Андрей Громов. Уроки ОБЖ с выездами на природу – лучший жизненный урок, который могут усвоить школьники. Уже скоро ребята участвуют в зорнице, а также планируют покорить потухший вулкан Балагантас высотой более 900 метров над уровнем моря. У ребенка есть, получается, возможности, если есть желание, если мы предоставляем ему возможности заниматься интересным делом, которое ему, ребенку нравится. То есть он может выбрать из 10-15 направлений то, что ему по душе. А в другом классе по понедельникам и четвергам здесь звучит китайская речь. Галя и Костя вот уже несколько месяцев изучают новый язык с преподавателем из Поднебесной. Благодаря интернету связь между арктическим районом и Китаем крепнет каждую неделю, но пока с ошибками. Китайский язык меня привлекает тем, что он очень красивый, имеет под собой очень древнюю историю. Я очень люблю историю Китая, и я хочу, чтобы Россия и Китай сотрудничали. Я буду им помогать. Начал изучать китайский язык, потому что китайский язык сейчас очень востребован. Учительница английского языка Людмила Ивановна признается, во время видеоуроков с преподавателем из Поднебесной сама параллельно учит новый язык. В этом году Момская средняя школа стала участником совместного проекта Ассоциация довузовское образование между Китаем и Россией. И этот инновационный проект не единственный, в котором участвует арктическая школа. Я считаю, что это очень важно сейчас. Дети интересуются и корейским языком, очень интересуются, и японским языком интересуются. И это вполне возможно, что благодаря, может быть, в будущем при помощи таких же интернет-ресурсов вполне возможно мы можем изучать и корейский, и другие восточные языки, которые востребованы. Покажите, пожалуйста, как дети отдыхают во время перемены. Вот у нас по точке роста мы получили шахматы. Да, ребята на переменках играют. Момская средняя школа 3 года назад присоединилась к марафону открытия центров «Точка роста» по всей Якутии. Было выделено 3 кабинета – ОБЖ, технологии и робототехника. Результаты уже есть, отмечают педагоги. Благодаря новой школе у нас ежегодно повышается качество обучения, уровень сдачи выпускных экзаменов ОГЭ и ЕГЭ. В этом году у нас, например, по литературе дети получили 90 баллов, русский язык 92 и математика профильного уровня наивысший балл 82 было. По данным Министерства образования Российской Федерации, Момский район из 15 ЛУСов Якутии занимает 9-е место по качеству образования. Учитывая трудодоступность арктических ЛУСов, такой результат – итог огромной кропотливой работы управления образования за многие годы. Территориальное расположение снижает возможности получения качественных услуг дополнительного образования. Поэтому важным фактором развития всей системы образования является информатизация, особенно в Арктике. Эта система образования Момского района политика образования придерживается 5 направлений. Во-первых, это повышение качества образования. Мы очень большое внимание уделяем этому вопросу. Во-вторых, повышение квалификации учителей. В-третьих, хотя мы живем периферийно, у нас совершенно нет интернета, мы уделяем внимание на информатизацию образования. Также мы очень большое внимание уделяем улучшению баз образовательных организаций. Повышение качества образования в Момском районе – это главный приоритет. Учителя школы прошли обучение в Сколково и в других информационных центрах Москвы. А в 2021 году при Доме творчества был открыт IT-центр «Бель».
Но самая большая гордость учителей – это школьники, которые успешно участвуют во всех всероссийских и республиканских конкурсах и завоевывают призовые места, доказывая, что арктические школы не отстают, а в чем-то даже опережают. Ирина Григорьева, Семен Афанасьев, Момский район. А мы продолжаем. Да, у нас... Социальная сеть Twitter скоро, в ближайшем времени, может стать платной. Но не для всех. И не для нас. И не для нас, а для государственных и коммерческих пользователей. Об этом в своем микроблоге сообщил Илон Маск, который совсем недавно приобрел социальную сеть за многие-многие деньги. Это 44 миллиарда долларов, если не ошибаюсь. Твиттер всегда будет бесплатным для обычных пользователей, но, возможно, небольшая плата для коммерческих или правительственных пользователей. Напомним, Маск ранее приобрел американскую платформу за 44 миллиарда долларов. Объясняя покупку, он говорил, что верит в потенциал Twitter, ведь он может стать местом для свободы слова по всему миру. А ты пользуешься Твиттером? Я не пользуюсь Твиттером, и 44 миллиардов долларов у меня, к сожалению, тоже нет. Вот. А если были, я бы, конечно, не покупал бы Твиттер. Я бы купил клубники, там, картошки. В Якутске. В Якутске, да-да. Ну, поехал бы на севера, чтобы уж совсем точно все потратить. Ну, а прямо сейчас... Наша рубрика традиционная «Мой питомец». Доброе утро, дорогие зрители! Сегодня мы с Парабель покажем вам команду рядом. Однозначно вам нужно лакомство с собой иметь. Собачка без лакомства работать не будет. И начинаем мы команду рядом с заинтересованности собаки. Берри! Показали кусочек. И первоначально мы выводим собачку перед собой. Для чего? Для того, чтобы покажу вам из движения, как собачку перевести в положение рядом. Рядом собачка находится с левой стороны от вас, плотно прилегая к вашей левой ноге передними лапками, мордочкой туда, куда смотрите вы. То есть вот команда рядом изначально. Ставим собаку перед собой, лакомство в правой руке. Отходим от собаки, говорим: иди сюда. Перекладываем еду в левую руку, иди сюда. Левой ногой шаг назад, переводим собачку в положение рядом и начинаем движение. Ваша левая рука прилегает к левому бедру. И Берри рядом. Рука чуть-чуть вверх, то есть чтобы собака мордочку слегка подняла вверх. Рядом. Рядом. На поворотах произносим команду рядом. Начало движения рядом, остановка, команда рядом. Собака должна сесть. Если она не садится, вы перекладываете кусочек в правую руку. Также правая рука возле бедра, мордочка вверх. А левой рукой нажимаете на круп собачки, то есть помогаете сесть. Вот это положение рядом. Собачка фиксирует, в глаза смотрит вам и хвалим. Как положение рядом собака должна занять. Иди сюда. Иди сюда. Шаг назад, рядом. И вот собачка идет рядом с вами. Собаку постоянно кормим. Рядом. Рядом. Да, молодец. Молодец, хорошо. А на сегодня все. В следующий раз мы с вами разберем повороты направо, налево, кругом. Всем доброго дня! Ну а наш эфир продолжает традиционная пятничная рубрика «Музейный гид». Сегодня Ольга Фролова расскажет об Афанасии Собакине и его работе «Танец стерхов». Афанасий Петрович Собакин относится к плеяде художников 60-х. Разноплановый художник, многоплановый, работал в разных направлениях, писал прекрасные портреты, пейзажи. Его полотнам характерен романтизм, такая возвышенность, поэтический взгляд на реальность. Картина «Танец стерхов» написана автором в 1966 году под эмоциональным таким впечатлением встречи с белыми журавлями. В картине изображены 3 символа: белые журавли, стерхи, гряда скалистых массивов и такой северный холодный пейзаж. На картине Афанасий Петрович Собакин показывает пробуждение природы, весна, радуются птицы, танцуют.
очень много цветовой красивой палитры, которая вибрирует, придает картине динамику, живость, очень много света, воздуха. И это произведение одно из самых знаменитых у Афанасия Петровича Собакина. И по утверждению искусствоведов, художников, эта картина — вершина мастерства пейзажного творчества Афанасия Петровича Собакина. А в столице недавно прошла 10-я городская деловая игра «Молодежь. Энергия развития города Якутска». И сегодня в нашей студии в гостях победитель и организатор данной игры. Все мы знаем, что благодаря этой игре у нас на территории города реализуются различные социальные проекты. Да, более подробно о них мы поговорим с нашими гостями. Это Ирина Атласова, начальник управления общественных связей и молодежной политики города Якутска, и капитан команды «Социальный блок» 10-й городской деловой игры «Мэр» Галина Коротова. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Ну, Ирина, вы как организатор расскажите о нововведениях этого года. Чем-то игра этого года отличалась от предыдущих? Как было сказано выше, это 10-й раз, юбилейный. И, соответственно, в этом году мы, как организаторы, извиняюсь, отнеслись к этому очень серьезно. И был формат изменен, 5 этапов. Каждый этап он у нас был приурочен к конкретному событию. 390 лет основания города Якутска, 100 лет основания у нас образования Якутской автономной Советской Социалистической Республики. Да? Также 200 лет это нашему представительному органу города. Да? И году культурного наследия народов республики. Поэтому каждый этап он был очень интересный, форматы разные, и, соответственно, вот что и вызвало интерес среди наших участников. Много ли было желающих в этом году? Да, более 70 заявок поступило. Мы отобрали, значит, по 8 человек на 6 команд, распределили их по отраслевому принципу, и уже в этих формированных командах ребята у нас, соответственно, участвовали на различных этапах. Допустим, первый этап у нас это была акция, приурочена Году матери в республике, благотворительная акция. Второй этап это интеллектуальный тур, приуроченный к истории Якутии. Да? Квест-игра была очень интересная. Дебаты были, что, соответственно, мы ждали ораторские таланты от наших участников. И финальный этап, 5-е, значит, это проекты, защита проектов командами перед руководством окружной администрации города Якутска. В принципе, все вот эти этапы, они связаны со датами, которым посвящена игра. Да, совершенно верно. Да. Галина, вот раз про проект уже заговорили, расскажите, какой проект вы представляли? Инклюзивная площадка для людей с ограниченными возможностями здоровья. Ну вот в чем заключается, да, проект? В чем он заключается? Эта площадка будет находиться в парке культуры и отдыха. Мы уже нашли спонсоров. Этот проект включили в программу окружной администрации. В августе уже планируется реализация. Но актуальность проблемы, в принципе, высокая или... Да, я сама работаю в благотворительном фонде «Харысхал» и с первых уст знаю о проблемах людей с ограниченными возможностями здоровья, поэтому, когда мы решили создавать данный проект, да, мы сразу поняли, что вот данной площадки в городе инклюзивной, специализированной нет. Ну а насколько сложно было получить пальму первенства? Если честно, у нас очень сплоченная команда. В социальном блоке все участники команды — это педагоги, которые тоже работают с людьми с ограниченными возможностями здоровья, с детьми. Поэтому мы очень быстро, сплоченно все организовали, нашли спонсоров, уже составили смету, и кто реализует этот проект. В принципе, ваш проект, ну, очевидно, да, ему приходилось конкурировать с другими проектами. Можете для себя как-то отметить, ну, пускай будет тройка участников с другими проектами, ну, которые, может быть, вас как-то там поразили, может быть, вы думали, что да, они окажутся лучше и так далее? Да, это команда блока благоустройства и градостроительства. Мы на всех этапах так вот шли. Да, то они, то мы. И мне их проекты тоже очень понравились, их также отметила глава города. И здесь вот хочется добавить то, что глава сам непосредственно был председателем жюри на защите проекта.
И он непосредственно там же и дал поручение уже реализовать данный проект, к чему и уже даже рабочая группа создана. И о чем и Галина сказала, реализация данного проекта предполагается вот как раз к осени этого года. Уже в этом году. Да. Вот раз мы говорим про реализации, 10-й раз уже проводится игра, можете, Ирина, отметить проекты прошлых игр, которые уже реализованы, где, может быть, люди могут их увидеть? Я сама являюсь участником и победителем первой игры, то есть 10 лет тому назад, и наша команда победила первое место, тогда главой города был Арсений Сергеевич. И у нас были такие идеи, как многоуровневые теплые гаражи, мы сегодня их видим. Были теплые остановки, многофункциональные, с теми же магазинами, с теми же, как говорится, чтобы человек там, допустим, пока ждет автобус, мог подзарядиться, допустим, подзарядить свой телефон. Погреться. Да, погреться как минимум. Да, то есть все эти идеи были озвучены именно на первой деловой игре. И мы это сегодня видим. Замечательно, что действительно люди, вот сегодня с чем мы пользуемся, комфорт, Да, уровень нашей жизни это повышается, среди это нас все действительно, да. плод работы вот этих это проекты, которые были представлены на игре. Ирина, Галина, спасибо вам за эту беседу замечательную. Галина, поздравляю вас с победой. Да, и успехов. Да, успехов, конечно же. Ну а прямо сейчас наши коллеги из информационной службы расскажут о последних новостях. Якутия, доброе утро. Далее блок новостей. Ветераны тыла Великой Отечественной войны получат единовременную денежную выплату в размере 5000 рублей из республиканского бюджета. Помимо этого предусмотрены и другие льготы. В регионе проживает 28 участников Великой Отечественной войны и около 2500 ветеранов тыла. Хочу отметить, что в Республике Саха-Якутия действует отдельный закон о социальной поддержке ветеранов тыла и труда, согласно которому ветераны тыла, а их у нас в республике более 2500 человек, получают отдельные выплаты, пособия, помощь от государственного бюджета Республики Саха-Якутия, такие как компенсация, 100% компенсация за санаторно-курортное лечение на территории Российской Федерации. Также они могут рассчитывать на выплаты на ремонт своего жилья. Сумма составляет 50 000 на арктические районы и 30 000 на оставшиеся районы Республики Саха-Якутия. Также в этом году, несмотря на то, что этот год не юбилейный, предусматривается отдельная выплата в размере 5000 рублей. Это ветеранам тыла, которые проживают в Республике Саха-Якутия. Посевные работы скоро начнутся в Амгинском улусе. В данное время ведутся работы по очистке семян. В этом году весенние полевые работы проводят 5 зерновых хозяйств. Под посевную площадь отведено 7700 гектаров. Под зерновые 3500 гектаров. Кормовые культуры займут 4200 гектаров. От общей территории под посев. С начала года организованы предварительные мероприятия по подготовке к весенне-полевым работам. На данный момент приобретены минеральные удобрения, горючие, запасные части к технике. Следует отметить, что в этом году амгинцы будут сеять семена собственного производства. 100 новых глюкометров российского производства и запас тест-полосок к ним вручили ветеранам труда и пожилым пациентам с диабетом в клинической больнице номер 3. В этой поликлинике с диагнозом диабет первого и второго типа наблюдают порядка 900 человек. Врачи отмечают, что диабет – опасная болезнь, прежде всего своими осложнениями, поэтому больным жизненно важно ежедневно проводить контроль уровня сахара. Новые измерительные приборы дешевле иностранных аналогов, не уступают по качеству и вполне могут заменить зарубежное производство. На первом этапе региональный Минздрав закупил 3000 глюкометров, а к столетию Якутии производитель продублировал инструкцию на якутском языке. К этому часу это вся информация. Всего доброго и удачного дня! Ну а за это время
что мы находимся в эфире и встречаем это утро, нам пришло целое сообщение. Целое сообщение в Телеграм. Вы понимаете? Кстати, подписывайтесь. Утро Якутии, вот там вот QR-код. Отсканировать QR-код. Вот камерой на телефоне отсканировали. И сразу попадете на наш канал. Да, и нажмете кнопку подписаться, и все будет прекрасно. А сообщение на самом деле не замысловатое, но очень приятное. Доброе утро, Республика. Вам тоже доброе утро. И мы тоже присоединяемся. Вся Республика, все, кто нас сегодня смотрит, доброе вам утро и хорошего пятничного дня. Ну а буквально через несколько дней мы отметим 77-ю годовщину Великой Победы. И так более 50 тысяч участников Всероссийского общественного движения «Волонтеры Победы» по всей стране помогут в проведении акции «Бессмертный полк», сообщает пресс-служба движения. Около 3500 человек были отобраны для обеспечения сопровождения шествия в Москве. За каждым лидером закреплена команда из 8-12 человек, которые будут осуществлять работу по функциям «Живая цепь», работа на трибунах, волонтеры настроения, служба поддержки, волонтеры-медики, медиа-волонтеры и фотоволонтеры. Могу с уверенностью сказать, что «Бессмертный полк» возвращается на улицы городов России. Мы ждали этого события 2 года. Уже скоро мы встретимся на Дне Победы. Хочется сказать вам спасибо за то, что вы взяли ответственность на себя стать волонтерами сопровождения Бессмертного полка. У каждого есть история родных, связанная с Великой Отечественной войной. И пока мы помним, пока передаем историю будущим поколениям и встречаем с плакатами в рядах Бессмертного полка, наши герои будут жить вечно, подчеркнула исполнительный директор движения «Волонтеры Победы» Анастасия Рябова. А с каждым годом, к сожалению, все меньше остается свидетелей той страшной войны. И в Якутске в этом году 9 мая будут встречать всего 19 участников Великой войны. И одна из них Раиса Васильевна Федорова, которой в этом году исполнится без малого 99. Воспоминания о войне не отпускают Раису Васильевну и спустя почти 8 десятков лет. В 1942 году добровольцем ушла на фронт. Проходила службу в составе 180-го зенитного артиллерийского полка. Участвовала в обороне Кавказа. Несмотря на солидный возраст, годы войны она помнит в деталях. Нас определили в 180-й зенитно-артиллерийский полк. Я в числе других девушек попала на 3-ю батарею, где находились 4 пушки, пулеметная установка, дальномер и прибор управления зенитно-артиллерийским огнем. Бесстрашная девушка обнаруживала вражеские самолеты, определяла дальность и высоту их полетов и направляла на них артиллерийский огонь. Молодые совсем девчушки сутками напролет стояли у зениток, сторожили воздушное пространство. Вспоминает ветеран о том, что, услышав весть о победе, танцевали, пели песни со слезами счастья на глазах. Была демобилизована только в июне 45-го. После войны устроилась в райком партии, была избрана депутатом городского совета и вскоре ее направили в авиагородок заведовать начальной школой. И тут я встретила свою судьбу. Ивана Афанасьевича Федорова, летчика-истребителя, прошедшего войну. Меня познакомили мои друзья по работе. И мы в 48 году поженились и прожили 45 счастливых лет. Муж Раисы Васильевны, Иван Федоров, якутянин, фронтовик, дошел до Берлина, был первым летчиком-истребителем из якутов. В 1966 году семья с 2 детьми переехала из южного города в Якутию, и оба фронтовика активно окунулись в общественную жизнь. В 1993 году супруга Раисы Васильевны не стала, и с тех пор делом жизни, помимо общественной работы, для нее стало увековечивание памяти любимого мужа. Она издала о нем 2 книги. Статьи, воспоминания о нашей семье, обо мне, о муже, о наших детях. Единственный сын, старший несколько лет назад ушел из жизни, живет в Одессе и приезжал к матери в последний раз прошлой осенью. Для пожилой матери это было лучшим подарком. Спасибо, Толечка, что ты позвонил. У меня гости, ты приедешь, я потом тебе расскажу. Ладно,
До встречи, пока. Прилетел мой сын. В 2020 году Раиса Васильевна перенесла ковид, но благодаря усилиям врачей смогла поправиться. Ну а в прошлом году, неудачно упав, сломала бедро и перенесла операцию. Несмотря на все это, ветеран оптимизма не теряет и главным секретом своего долголетия называет умение радоваться жизни и ценить людей. 9 мая Раиса Васильевна планирует выйти на парад и еще отметить вековой юбилей. Туяра Филиппова, Георгий Григорьев, Якутск. Мы пожелаем Раисе Васильевне крепкого здоровья обязательно и встретить не только столетие, да, но и дальше. И дальше. И дальше, да. Столетие действительно Великой Победы обязательно. Ну, нет, как бы пример сильного духа. Вот не убавить, не прибавить, я считаю. Но тем временем ветераны тыла Великой Отечественной войны получат в честь праздника единовременную денежную выплату в размере 5000 рублей из республиканского бюджета. Помимо этого предусматриваются и другие льготы. И вообще всего в регионе проживает 28 всего участников Великой Отечественной войны и около 2500 ветеранов тыла. Хочу отметить, что в Республике Саха-Якутия действует отдельный закон о социальной поддержке ветеранов тыла и труда, согласно которому ветераны тыла, а их у нас в республике более 2500 человек, получают отдельные выплаты, пособия, помощь от государственного бюджета Республики Саха-Якутия, такие как компенсация, 100% компенсация за санаторно-курортное лечение на территории Российской Федерации. Также они могут рассчитывать на выплаты на ремонт своего жилья. Сумма составляет 50 000 на арктические районы и 30 000 на оставшиеся районы Республики Саха-Якутия. Также в этом году, несмотря на то, что этот год не юбилейный, предусматривается отдельная выплата в размере 5000 рублей. Это ветеранам тыла, которые проживают в Республике Саха-Якутия. Слушай, вот такое утро сегодня у нас пятничное, 6 мая, заправдошное. Хорошее, да, Хорошее. предпраздничное, можно сказать. Мы на этом с вами прощаемся. Напомним, что выходные у нас продлятся аж 4 дня, да? Больше, чем рабочая неделя, вы представьте только себе. Вот. Ну и, конечно же, по традиции, сегодняшний эфир пятничный, как всегда, мы будем завершать прекрасной песней для поднятия настроения, чтобы сегодняшний день пятничный у вас действительно до самого вечера оставался прекрасным, добрым и веселым. Да, мы хотим пожелать вам хорошенечко отдохнуть, выспаться по возможности. Ну и все дружно встречаемся, я думаю, 9 мая на параде. Да. Я думаю, и в Бессмертном полку очень многие наши телезрители примут участие. Тем более, столько 2 года целых подобных мероприятий не проводилось. Все, всем отличного дня. Увидимся 11 мая на «Утро Якутии». Мне есть то, чего не понимаю, дух революции и детства. Ее волосы, как огонь, пылают, с ней можно попасть в стихийное